16 баллистических ракет, способных всего за 3,5 минуты превратить целое полушарие планеты в радиоактивный пепел. 6 августа 1991 года эта математическая модель глобальной катастрофы внезапно ожила в ледяных глубинах Баренцева моря. На американских базах стратегического командования в эту ночь едва не объявили реальную боевую тревогу. Огромный советский ракетоносец совершил то, что военная наука Запада считала физически невозможным. Какая нечеловеческая физика удержала субмарину от мгновенного уничтожения встречным давлением океана? И почему этот триумф стал финальным аккордом империи за секунду до ее гибели? Нам придется спуститься на глубину 50 метров, туда, где в полной темноте вибрирует стальной хребет возмездия, изначально спроектированный для конца света. Чтобы понять, почему залп Новомосковска на Западе считали чистым безумием и технически невозможным трюком, нам придется разобрать этот корабль до последнего силового шпангоута. Операция «Бегемот-2» не была делом случайного везения. Это был предельный тест конструкции, созданный на грани возможностей советской металлургии и гидроакустики. В конце 1970-х годов в ленинградском ЦКБ морской техники «Рубин» под руководством легендарного генерального конструктора Сергея Никитича Ковалева началась работа над проектом 667 БДРМ «Дельфин». В кодификации НАТО эти корабли получат холодное имя «Дельта-4». Это была лебединая песня советского классического ракетостроения, вершина эволюции стратегических атомоходов второго и третьего поколений. Ковалев создавал не просто субмарину, а скрытный, неуязвимый стартовый комплекс, способный годами прятаться под арктическими льдами и нанести гарантированный ответный удар, даже если вся остальная страна уже превратилась в пепел. Анатомия дельфина — это классическая советская двухкорпусная схема, доведенная до абсолюта. Большинство американских подлодок, включая тип Агая, построенные по однокорпусному принципу. Их обшивка — это одновременно и прочный элемент, удерживающий давление океана, и внешняя гидродинамическая оболочка. Советский «Дельфин» устроен иначе. Внутри него находится прочный корпус, гигантская цилиндрическая цитадель, сваренная из специализированной высокопрочной стали марки АК-32. Толщина ее листов в критических местах достигает нескольких десятков миллиметров. Этот внутренний стальной кокон разделен на 11 водонепроницаемых отсеков плоскими и сферическими переборками, способными выдержать колоссальное давление, если соседний отсек будет затоплен. Вокруг прочного корпуса выстроен легкий корпус. Его задача — сформировать идеальные обводы для обтекания водой и защитить внутреннюю цитадель. Пространство между ними заполнено водой и цистернами главного балласта. Эта конструкция дает советскому кораблю огромный запас плавучести, около 32%. Если американская лодка при получении пробоины почти гарантированно идет на дно, то «Дельфин» способен выжить при затоплении целого отсека и при этом сохранить способность к маневрированию. Снаружи весь легкий корпус «Дельфина» покрыт толстыми плитами специальной противогидролокационной резины. Это не просто облицовка. Каждая плита имеет сложную внутреннюю структуру с воздушными полостями, рассчитанными на поглощение звуковых волн определенной частоты. Когда американский противолодочный корабль посылает акустический импульс в сторону «Дельфина», резиновое покрытие буквально съедает этот сигнал, возвращая на вражеский сонар лишь слабое неразличимое эхо. Более того, эта резина глушит собственные шумы лодки, гул насосов, вибрацию турбин и щелканье реле внутри отсеков. Для холодной войны это было главным фактором выживания. Кто первый услышал, тот первый уничтожил. Но самая характерная хищная черта силуэта проекта 667 БДРМ — это его знаменитый горб. За ограждением выдвижных устройств палуба резко поднимается вверх, формируя длинный плоский подиум, тянущийся почти до самой кормы. Этот горб — вынужденное инженерное решение. Советские межконтинентальные ракеты Р-29РМ были настолько огромными, тяжелыми и длинными, что они физически не помещались внутрь стандартного цилиндрического корпуса подлодки. Чтобы скрыть 16 пусковых шахт, конструкторам пришлось нарастить палубу вверх. Этот горб ухудшал гидродинамику и создавал дополнительные завихрения воды при движении в подводном положении. Но именно он стал вместилищем сокрушительного арсенала. Шахты «Дельфина» — это сложнейшие инженерные сооружения. Каждая из 16 пусковых установок представляет собой вертикальный стальной стакан, уходящий вглубь корабля,
прорезая насквозь и легкие, и прочные корпуса. Ракета внутри подвешена на специальных амортизаторах, защищающих ее от вибраций и гидродинамических ударов при маневрировании субмарины. Сверху шахта закрывается массивной многотонной крышкой, способной выдержать давление на глубинах в сотни метров. Перед пуском в шахту подается избыточное давление, а специальная система кольцевого зазора заполняет пространство вокруг ракеты водой, чтобы выровнять давление с забортом. К-407 «Новомосковск» стал последним, седьмым кораблем этой серии. Его заложили на стапелях знаменитого Севмаша в Северодвинске в 1987 году, а в состав Северного флота он вошел в самом конце 1990 года. Это был абсолютно чистый новый корабль. На нем были установлены самые последние модификации навигационного комплекса «Шлюз», боевой информационно-управляющей системы «Омнибус БДРМ» и, что самое важное, усовершенствованный контур предстартовой подготовки и пуска. Корабль обладал идеальной центровкой. Его механизмы еще не знали износа, а резиновое покрытие корпуса было монолитным. Именно поэтому командование флота выбрало Новомосковск в качестве технического эталона для проведения операции «Бегемот-2». Это была идеальная машина для проверки теории, которая на бумаге выглядела безупречно, но в реальности грозила обернуться мгновенным разрушением корпуса. Инженерам требовалось выяснить, выдержит ли конструкция пусковых шахт и прочного корпуса непрерывную серию микровзрывов и температурных шоков, когда раскаленные газы и тонны вытесняемой воды будут бить по металлу каждые 14 секунд. Этот стальной монстр проектировался для войны, которую человечество не должно было пережить. Подпишитесь на канал, чтобы детально разбираться в изнанке секретных военных технологий, чтобы в полной мере осознать, какой колоссальный груз ответственности и подсознательного страха лежал на плечах экипажа Новомосковска в августе 1991 года. Нам необходимо совершить вынужденный шаг назад. Нам нужно вернуться ровно на 2 года в прошлое и детально, с клинической точностью препарировать катастрофу, о деталях которой советское руководство предпочло не распространяться в прессе. 14 мая 1989 года в ледяных водах Баренцева моря проводилась первая попытка этого беспрецедентного военного эксперимента, вошедшая в секретные архивы Главного штаба военно-морского флота под кодовым наименованием «Бегемот-1». Задачу доказать всему миру абсолютное превосходство советского оружия и произвести первый в истории залп всеми 16 ракетами получил однотипный атомный подводный крейсер К-84, известный сегодня как Екатеринбург. Корабль вышел на полигон в идеальном техническом состоянии, полностью укомплектованный боевой матчастью. Руководство операции ожидало триумфальных докладов, но вместо этого флот едва не получил масштабную экологическую и радиационную катастрофу в Арктике. Советские межконтинентальные баллистические ракеты комплекса Д-9РМ были шедевром конструкторской мысли конструкторского бюро имени Макеева, но обладали одной специфической особенностью, которая заставляла бледнеть даже опытных подводников. В отличие от американских стратегических ракет Trident, которые работали на твердом топливе, советские инженеры сделали ставку на жидкостные двигатели. Это позволяло добиться колоссальной дальности полета и точности заброса боевых блоков, но превращало каждую из 16 пусковых шахт субмарины в потенциальную химическую бомбу замедленного действия. Внутри тонкостенного алюминиевого корпуса ракеты Р-29РМ находились десятки тонн двухкомпонентного жидкого топлива. Горючим выступал несимметричный диметилгидрозин, который на флотском жаргоне называли гептилом, а окислителем являлся концентрированный азотный тетраоксид, носивший имя амил. Главный кошмар заключался в том, что эти компоненты являются гипергольными. Это означает, что им не нужны свечи зажигания, искры или детонаторы. Как только гептил соприкасается с амилом в любой пропорции, происходит мгновенный взрыв огромной разрушительной силы. К тому же оба эти вещества смертельно ядовиты для всего живого. Предельно допустимая концентрация гептила в воздухе ничтожно мала. Один глубокий вдох его испарений полностью уничтожает легкие человека, вызывая мгновенный отек и паралич центральной нервной системы.
Амил при контакте с малейшей влагой превращается в концентрированную азотную кислоту, способную за секунды разъедать сталь коммуникаций и заживо растворять человеческие ткани. Лодка К-84 заняла позицию на заданной глубине в 55 метров. Все 11 отсеков были задраены. Экипаж находился на боевых постах в режиме полной тишины. В центральном посту командир крейсера повернул ключ боевого режима, передав управление автоматизированной системе предстартовой подготовки «Кортик». Программа начала последовательный опрос датчиков 16 шахт. Оставались считанные секунды до команды «Пуск первой ракеты». В пусковом контуре начался процесс наддува баков и заполнения кольцевого зазора забортной водой для выравнивания давления с океаном. И именно в это микроскопическое мгновение в сложнейшей гидравлической схеме шестой пусковой шахты произошел фатальный сбой конструкции. Из-за скрытого внутреннего дефекта литья или резкого гидравлического удара в магистрали высокого давления не выдержал один из запорных клапанов гидросистемы. Стальной уплотнитель лопнул, и тяжелую металлическую деталь буквально срезало давлением в сотни атмосфер. События перешли в неуправляемую фазу со скоростью детонации. Из разрушенного клапана внутрь герметичного пространства пускового стакана шестой шахты под огромным напором начал хлестать жидкий токсичный гептил. Спустя сотые доли секунды из соседней разорванной давлением линии туда же хлынул бурый поток окислителя. В замкнутом объеме шахты произошел мгновенный химический взрыв. Физика взрывной волны под водой имеет свои жесткие законы. Плотная водная толща за пределами корпуса сработала как несжимаемый поршень, заперев выход газом наружу. Вся разрушительная энергия расширяющегося огненного шара оказалась сфокусирована внутри пусковой установки. Многотонную стальную крышку шестой шахты, спроектированную выдерживать давление океанских глубин, сорвало со стопоров, разорвало на куски и выбросило в море. Огненный шквал с температурой горения в несколько тысяч градусов начал заживо выжигать внутренний кабель трассы и смежные отсеки легкого корпуса. Внутри прочного корпуса, в 4 и 5 ракетных отсеках, подводники почувствовали страшный по силе динамический удар. Огромный корабль водоизмещением более 18 тысяч тонн содрогнулся всем своим стальным хребтом. Основное освещение мгновенно отключилось, погрузив отсеки в темноту, которую прорезали лишь тусклые лучи аварийных фонарей. Завыли ревуны аварийной тревоги, а на пультах центрального поста загорелись зловещие красные транспаранты, сигнализирующие о пожаре в ракетном отсеке. Ситуация стала критической. Возникла реальная угроза того, что бушующий в шестой шахте пожар вызовет тепловую детонацию соседних пусковых установок, где находились еще 15 заправленных ракет. Если бы сдетонировал весь боезапас, огромная субмарина превратилась бы в расширяющееся облако раскаленного металла прямо на глубине, а ядерные заряды были бы разрушены, вызвав чудовищную катастрофу. Командир К-84 принял единственное решение, способное спасти корабль. Он приказал немедленно открыть клинкеты аварийного затопления и заполнить горящую шахту забортной водой изнутри, чтобы сбить температуру и изолировать очаг горения. Трюмные матросы в полной темноте, задыхаясь от ядовитого дыма и паров ионизированного воздуха, прорывались к ручным приводам арматуры. Вода хлынула в раскаленное стальное жерло шестой шахты. Взаимодействие горящего химического топлива, раскаленной стали и ледяной океанской воды породило новую угрозу. Образовался колоссальный объем высокотемпературного пара, который под огромным давлением начал просачиваться через деформированные уплотнители внутрь жилых помещений лодки. Субмарина начала стремительно терять плавучесть. Тяжелая кораба потянула корабль вниз, в бездну. Возник критический дифферент. Офицеры трюмной группы вели отчаянную борьбу за удержание корабля в узком коридоре глубин, продувая цистерны балласта вслепую. Лодку удалось удержать буквально на верхнем пределе прочности конструкции, после чего последовала команда на экстренное всплытие. К-84 буквально выпрыгнула на поверхность Баренцева моря. Из изуродованного, обгоревшего горба субмарины в небо поднимался густой хвост бурого ядовитого дыма, разносимый арктическим ветром. Корабль выжил, экипаж сумел спастись без человеческих потерь, что само по себе граничило с чудом. Но операция «Бегемот-1» завершилась полным и сокрушительным фиаско. Лодку на буксире увели на завод для долгого и сложнейшего ремонта.
а руководство флота погрузилось в состояние глубокого шока. Американские военные аналитики, получив данные космической разведки об инциденте, открыто заявляли, что советская концепция залповой стрельбы полным боекомплектом является утопией, а сами лодки проекта «Дельфин» технически не способны пережить подобные нагрузки. Этот тяжелый урок оставил глубокие ментальные шрамы на всем руководстве подводных сил. И когда 2 года спустя, летом 1991 года, командир Новомосковска Сергей Егоров получил директиву повторить этот смертельно опасный эксперимент под кодовым именем «Бегемот-2», он и его офицеры отлично понимали, куда именно их отправляют. Они поименно знали каждого члена экипажа К-84. Они видели чертежи искореженного прочного корпуса и понимали, что никакая автоматика не способна застраховать от скрытой усталости металла или случайного дефекта клапана. Каждая секунда предстартовой подготовки для нового экипажа была наполнена не бравурными маршами, а леденящим, расчетливым ожиданием того, что в любой момент за стальной переборкой может раздаться тот самый утробный химический взрыв, способный превратить их новейший подводный крейсер в братскую могилу на дне холодного океана. 31 июля 1991 года в Георгиевском зале Кремля Михаил Горбачев и Джордж Буш-старший под вспышки сотен фотокамер мировых информационных агентств подписали договор о сокращении стратегических наступательных вооружений, вошедший в историю как СНВ-1. Но за этой парадной ширмой официального дружелюбия, взаимных улыбок и громких заявлений о конце холодной войны скрывался жесточайший военно-технический тупик, в который стремительно катилось руководство советского генерального штаба. Советский Союз полностью проигрывал экономическую гонку. Внутренний каркас государства трещал по всем швам, а на геополитической арене американская администрация вела агрессивное психологическое наступление, главным тараном которого выступала знаменитая программа стратегической оборонной инициативы или так называемых «звездных войн». Американская концепция космического перехвата предполагала развертывание на околоземной орбите тысяч автономных спутников-интерцепторов «бриллиантовые камешки», тяжелых лазерных платформ с ядерной накачкой и орбитальных рельсотронных комплексов. Весь этот высокотехнологичный арсенал предназначался для уничтожения советских межконтинентальных ракет на самом уязвимом начальном разгонном участке их траектории, пока они еще движутся на пламени своих двигателей и не успели разделить боевые блоки. Генералы на Арбате прекрасно понимали, что эта космическая броня строилась с одной единственной целью — полностью перехватить, выжечь и обнулить возможный ответный удар советских наземных ракетных дивизий. Единственной силой, способной обойти перспективный орбитальный щит Белого дома, оставался наш стратегический подводный флот, скрытый в непроницаемой и недоступной для спутниковых радаров толще Мирового океана. Но и здесь американцы, по всем секретным отчетам разведки, считали себя безусловными хозяевами положения, открыто опираясь на свои новейшие ракетные крейсеры типа «Агая», вооруженные баллистическими ракетами «Трайдент-2». Эти гигантские американские субмарины несли на борту по 24 межконтинентальные ракеты и считались в Пентагоне идеальным оружием первого превентивного удара. Американские стратеги заявляли, что их морские силы способны за несколько минут стереть с лица земли всю оборонную инфраструктуру Советского Союза, тогда как советские подводные ракетоносцы будут гарантированно обнаружены и уничтожены противолодочными силами Североатлантического альянса, еще до того, как успеют развернуть свои пусковые комплексы. Однако у этого безупречного американского технического могущества имелось одно тщательно скрываемое уязвимое место, о котором отлично знали советские аналитики. Ни один стратегический ракетоносец Соединенных Штатов никогда за всю свою историю не рисковал производить залповую стрельбу более чем 4 ракетами подряд. Все компьютерные модели и натурные испытания американских инженеров из компании Lockheed неизбежно упирались в непреодолимый физический барьер. При последовательном старте 5 или 6 многотонных трайдентов чудовищная гидродинамическая волна отпусков и мгновенная потеря колоссальной массы приводили к тому, что лодку «Агая» начинала со страшной силой закручивать по продольной оси и выбрасывать на поверхность, а бортовые управляющие компьютеры просто отключались от запредельных вибрационных перегрузок, превращая оставшиеся в шахтах ракеты в бесполезный груз. По сути, Вашингтон откровенно блефовал, заявляя о возможности мгновенного массированного удара со своих подводных платформ.
Советскому главному штабу военно-морского флота требовался сокрушительный, наглядный и неопровержимый аргумент, способный в одночасье разрушить этот американский миф и доказать, что советская система морских ядерных сил способна выпустить абсолютно весь свой боезапас в одном непрерывном стальном залпе. Если бы один единственный советский дельфин смог за 3 с небольшим минуты полностью опустошить свои 16 шахт под водой, это означало бы автоматический крах любой, даже самой совершенной космической противоракетной обороны Соединенных Штатов. Залп из 16 тяжелых ракет Р-29РЕМ с разделяющимися головными частями индивидуального наведения создавал бы в верхних слоях атмосферы такую запредельную плотность ложных целей, тяжелых металлизированных ловушек и реальных термоядерных блоков, что американские радары и лазерные спутники СОИ просто сошли бы с ума от информационной перегрузки, гарантированно пропустив сокрушительный удар возмездия. Это секретное техническое задание, родившееся в закрытых недрах Министерства обороны, носило характер жесткого геополитического ультиматума, который дряхлеющий и теряющий влияние Кремль пытался предъявить Белому дому на финальном этапе переговоров по ядерному разоружению. Это был последний и самый весомый козырь гибнущей сверхдержавы, который нужно было разыграть немедленно, пока внутренний политический хаос окончательно не уничтожил страну. Давайте перенесемся из ледяных арктических вод Баренцева моря в душные, пропитанные запахом табачного дыма и крепкого чая кабинеты Министерства обороны СССР на Знаменке. Лето 1991 года выдалось аномально жарким, не только по температуре воздуха, но и по внутреннему политическому накалу. Советский Союз фактически находился на грани тектонического распада. По окраинам огромной империи уже вовсю полыхали кровавые межнациональные конфликты. Плановая экономика лежала в руинах. Пустые полки магазинов вызывали глухое раздражение населения, а шахтеры Кузбасса и Донбасса выходили на многотысячные забастовки. Позиции генерального секретаря Михаила Горбачева были слабы как никогда. Он отчаянно метался между западными кредитами и давлением собственной партийной номенклатуры. Внутри самого военного ведомства зрел глухой и опасный заговор. Высший генералитет видел, как армия стремительно теряет финансирование, как из Восточной Европы в чистые заснеженные поля выводятся элитные танковые дивизии, и как стратегический паритет, ковавшийся трудом поколений советских людей, бездумно сливается политиками ради красивых заголовков в зарубежной прессе. Проведение операции «Бегемот-2» планировалось в условиях строжайшей внутренней секретности от собственного руководства. Военные прекрасно понимали, что если информация о подготовке столь опасного, агрессивного и технически рискованного испытания просочится в либеральные союзные газеты или дойдет до ушей западных советников Горбачева, пуск будет немедленно отменен по личной директиве из Кремля. По сути, руководство флота действовало на свой собственный страх и риск, стремясь успеть нанести этот технический удар по американскому самолюбию, до того, как политический паралич полностью свяжет им руки. Пока политики делили власть в Москве, на глубине 50 метров решалась судьба мирового паритета. Подпишитесь на канал «Архив СССР», чтобы помнить, как хрупок был этот мир. По некоторым данным, министр обороны Дмитрий Язов лично подписал окончательную директиву на проведение «Бегемота-2» в обход стандартных процедур длительного согласования с аппаратом президента СССР. Советским адмиралам требовалось доказать не только американцам, но и собственному политическому руководству, что океанский флот по-прежнему остается монолитным щитом, который нельзя просто так взять и пустить под нож конверсии и бездумных сокращений. На карту было поставлено абсолютно все. Престиж советской академической науки, судьбы уникальных конструкторских бюро Северодвинска и Ленинграда и само будущее отечественного атомного судостроения. Если бы Новомосковск повторил трагическую судьбу Екатеринбурга и пуск 16 ракет завершился аварией или гибелью корабля, это дало бы идеальный повод реформаторам полностью ликвидировать программу строительства стратегических атомоходов, признав их слишком опасными, дорогими и неэффективными. Это было колоссальное психологическое противостояние нервов, где на одной чаше весов лежали многомиллиардные амбиции американских инженеров, а на другой — отчаянная попытка советского генералитета сохранить ускользающий статус великой сверхдержавы.
Похоже, именно этот невидимый политический детектив, разворачивавшийся за закрытыми дверями министерских дач и запечатанных бункеров Генерального штаба, делал поход К-407 уникальным явлением в мировой истории. Люди, готовившие этот пуск, работали в условиях запредельного временного прессинга. Они буквально физически слышали, как тикают часы истории, отсчитывая последние недели существования советского государства. Им требовался идеальный, чистый и оглушительный результат, который невозможно будет скрыть, замолчать или объявить случайностью. Они готовили демонстрацию абсолютной силы, понимая, что следующего шанса у них уже никогда не будет. И эта политическая ультимативная нить, протянутая из душной Москвы в гарнизоны Кольского полуострова, завязывалась в тугой узел вокруг конкретных людей, которым предстояло лично шагнуть в этот гидродинамический ад. Каким образом подбирался экипаж для этой смертельной миссии? Почему опытные офицеры флота воспринимали этот поход как личную русскую рулетку? И кто именно взял на себя смелость нажать на стартовую кнопку в тот момент, когда огромная страна замерла всего в 13 днях от масштабного государственного переворота? Когда государственная машина ставит перед военными задачу, граничащую с физическим уничтожением, главным дефицитом становится не прочный металл и не сверхточные приборы, а люди, способные сохранить холодный рассудок в шаге от неминуемой смерти. Капитан второго ранга Сергей Егоров, назначенный командиром новейшего подводного крейсера К-407 «Новомосковск», отлично понимал, что его экипаж отправляют на операцию, которая в кулуарах главного штаба открыто называлась «русской рулеткой». Предыдущая попытка 2 года назад едва не закончилась тепловым взрывом ракетных шахт и гибелью лодки К-84, и этот страшный образ выжженного прочного корпуса стоял перед глазами каждого старшего офицера дивизии. Егоров не был слепым карьеристом или фанатичным исполнителем чужой воли. Это был человек с уникальным математическим складом ума и абсолютно железной полярной волей. Он отчетливо осознавал, что любой, даже самый ничтожный сбой в координации его подчиненных, секундная заминка трюмного матроса или ложная паника акустика приведут к тому, что его карьера будет мгновенно стерта вместе с жизнями 130 человек, запертых в стальной капсуле под толщей океана. Чтобы минимизировать риски, главный штаб флота запустил беспрецедентный по своей жестокости механизм психологического и профессионального отбора. Это было настоящее живое сито, через которое прогнали сотни офицеров, мичманов и матросов Северного флота. Командованию требовались люди с измененной психологической матрицей, способные полностью подавлять естественный человеческий инстинкт самосохранения при возникновении критических перегрузок. Проверка каждого кандидата начиналась в закрытых кабинетах медицинских и психологических служб флота в Североморске. Людей часами пытали на специальных стендах, имитирующих длительную сенсорную депривацию, резкие перепады давления и внезапные акустические удары, фиксируя малейшие колебания пульса, артериального давления и частоты дыхания. Если у офицера при внезапной вводной о пожаре в ракетном отсеке пульс подскакивал хотя бы на 10 ударов выше установленной медицинской нормы, его безжалостно, без объяснения причин, списывали на берег, заменяя дублером из резерва. Основным полигоном для ковки этого уникального коллектива стал знаменитый учебный центр в эстонском городе Палдиски, где располагались полноразмерные действующие тренажеры атомных подводных лодок со всеми действующими системами автоматики и управления. Здесь, вдали от родной базы, экипаж Егорова месяцами не вылезал из симуляторов, доводя каждое движение до автоматизма глубокого рефлекса. Инструкторы центра, зная трагический опыт бегемота первого, умышленно создавали для подводников Новомосковска самые изощренные, невыносимые сценарии аварий. Офицеров ракетной боевой части раз за разом заставляли отрабатывать алгоритмы пуска в условиях, когда симулятор имитировал одновременный отказ датчиков давления сразу в 3 шахтах, прорыв гидравлики пускового контура и резкое нарастание температуры в ракетных силосах. Людей тренировали работать в условиях абсолютной информационной слепоты, когда половина приборов в центральном посту отключена, а из динамиков трансляции идет непрерывный рев аварийной сирены и крики вымышленных погибающих матросов из кормовых отсеков. Егоров требовал от своих подчиненных не просто выполнения нормативов, а идеальной телепатической сыгранности.
Командир добивался того, чтобы штурман, механик и командир ракетной боевой части понимали друг друга без слов, по малейшему изменению интонации в коротких докладах по внутренней связи. После завершения Балтийского этапа тренировок экипаж вернулся в заполярный гарнизон Гаджиева, расположенный на берегах глухой и скалистой Сайды-Губы. Здесь атмосфера психологического прессинга достигла своего пика. Гаджиево, начало 90-х годов, представляло собой суровое закрытое пространство, отрезанное от остального мира серыми гранитными сопками и опутанное колючей проволокой особого режима. Люди жили в условиях жесточайшего дефицита информации. Пока вся остальная страна бурлила политическими митингами, подводники Новомосковска существовали в режиме строгого информационного вакуума. Каждый член экипажа, включая матросов срочной службы, прошел через закрытые беседы с офицерами особого отдела Комитета государственной безопасности. Подводники ставили свои подписи на специальных бланках с тяжелыми красными полосами. Это были подписки о неразглашении государственной тайны особой важности, предусматривавшие огромные сроки заключения за малейшую утечку информации об истинных целях предстоящего похода. Люди не имели права сказать ни единого слова даже своим женам и матерям. Уходя на службу, офицеров молча целовали близких, оставляя их в неведении относительно того, вернутся ли они вообще из этого полярного похода. Этот обет молчания ложился тяжелым свинцовым грузом на психику людей, обостряя чувство изоляции и превращая экипаж в замкнутый орден, живущий по своим собственным суровым законам. Меня во всей этой процедуре подготовки сильнее всего поражает то, как Егорову удалось превратить 130 совершенно разных людей со своими страхами, характерами и семейными проблемами в единый, монолитный и безупречно работающий биологический организм. Новомосковск перед выходом в море перестал быть просто набором отсеков и механизмов, наполненных людьми. Он стал продолжением нервной системы своего командира. Каждый трюмный матрос в самом дальнем 11-м отсеке, проверяя герметичность сальников и клапанов, физически чувствовал ответственность за общий успех пуска. Люди знали, что если хотя бы один человек совершит ошибку, если хотя бы один клапан системы кольцевого зазора откроется на долю секунды позже установленного графика, чудовищная сила гидродинамического удара просто разорвет прочный корпус лодки, превратив их общий дом в братскую могилу под тоннами ледяной воды. Психологический барьер страха перед повторением катастрофы Екатеринбурга был преодолен не громкими лозунгами замполитов, а бесконечным, изнурительным трудом и абсолютным, безграничным доверием к профессионализму своего командира. Егоров создал команду, которая была готова шагнуть в неизвестность и удержать многотонную стальную махину в узком коридоре глубин, полагаясь исключительно на собственное мастерство и выдержку. И вот, когда сито отбора было полностью пройдено, а все секретные документы и полетные задания баллистических ракет заперты в сейфах специальной части, Новомосковск замер у своего причала в ожидании финального приказа. На часах истории оставались считанные дни до того момента, как этот стальной конвейер возмездия уйдет на глубину, чтобы бросить вызов законам физики и гидродинамики океана. Нам предстоит перенестись в самый эпицентр этого грядущего технического безумия, туда, где огромные массы жидкого металла, тонны забортной воды и раскаленные газы сойдутся в смертельной схватке за плавучесть корабля. Каким образом советские инженеры смогли рассчитать то, что американские компьютеры компании Lockheed считали гарантированным самоубийством? Какая секретная автоматизированная система должна была взять на себя управление кораблем в моменты запредельных перегрузок? И почему цена ошибки в расчете этой невидимой гидродинамической битвы измерялась долями секунды и жизнями сотен людей, запертых в стальном коридоре смерти? Чтобы понять истинные масштабы того, что советские инженеры называли укрощением плавучести, нам придется полностью абстрагироваться от политических лозунгов и погрузиться в чистый, беспристрастный инженерный хардкор. Математическая задача, которую поставила перед создателями Новомосковска командование флота, с точки зрения классической гидродинамики, считалась абсолютно неразрешимой, и зарубежные эксперты открыто называли ее техническим самоубийством. Давайте разберем сухие физические цифры, от которых веяло неизбежной и мгновенной катастрофой. Каждая межконтинентальная баллистическая ракета комплекса D9RM в заправленном состоянии весит ровно 40 тонн. На борту подводного крейсера проекта «Дельфин» таких ракет 16.
Общий вес ракетного арсенала, сосредоточенного в прочном стальном горбу субмарины, составляет более 640 тонн. Когда корабль находится в подводном положении на стартовой глубине около 55 метров, он подчиняется строжайшим законам Архимедовой силы. Лодка удерживает так называемую нулевую плавучесть, когда вес огромного 19-тысячетонного корабля до грамма уравновешен объемом вытесняемой им океанской воды. И вот теперь представьте, что эта колоссальная стальная конструкция должна полностью опустошить свои пусковые шахты всего за 224 секунды, выпуская ракеты со сверхкоротким интервалом всего в 14 секунд. Физика этого процесса превращается в настоящий гидродинамический ад, с которым никогда ранее не сталкивался ни один корабль в мире. В то микроскопическое мгновение, когда 40 тонн жидкого металла и взрывчатки покидают пусковой стакан, лодка мгновенно теряет эту массу. Согласно законам физики, частично разгруженную субмарину начинает со страшной силой выбрасывать на поверхность, словно гигантский пенопластовый поплавок. Если корабль бесконтрольно пойдет вверх и прорежет ракетной палубой критическую верхнюю отметку стартового коридора, случится непоправимое. Следующая ракета, выходящая из шахты со скоростью пушечного ядра, столкнется с совершенно изменившимся сопротивлением водной среды или ударится о хаотичные поверхностные волны штормового моря. Ее тонкий алюминиевый корпус мгновенно деформируется, гироскопы автономной системы наведения сойдут с ума, и многотонный снаряд, заполненный агрессивным гептилом и амилом, либо взорвется прямо над лодкой, либо рухнет обратно на палубу, мгновенно уничтожив подводный крейсер со всем экипажем. Но существует и обратная, не менее страшная сторона этой физической медали. Чтобы компенсировать стремительную потерю веса, в пустеющую шахту необходимо мгновенно принять адекватное количество забортной воды. Но вода обладает огромной плотностью и инерцией. Если заполнить шахту слишком быстро или принять внутрь корабля хотя бы на несколько тонн больше положенного, возникнет обратный динамический эффект. Огромная масса, хлынувшей внутрь океанской воды, наберет кинетическую энергию и потянет ракетоносец вниз, в темную бездну. Лодка начнет стремительно проваливаться на критические глубины, где колоссальное гидростатическое давление в считанные секунды просто расплющит прочный корпус, превратив отсеки в груду сплющенного металла. Советский корабль должен был удерживаться в невероятно узком ювелирном гидродинамическом коридоре, ширина которого составляла всего около 2 метров. Шаг влево или шаг вправо означал мгновенную смерть. Бортовая автоматика предыдущих поколений подводных лодок при попытке рассчитать подобные запредельные режимы маневрирования просто отключалась, выдавая системные ошибки, так как датчики не успевали обрабатывать лавинообразно меняющиеся параметры дифферента и глубины. Для решения этой безумной головоломки ленинградские инженеры создали уникальный, специализированный, автоматизированный комплекс, получивший наименование «Кортик». Это была сверхмощная для своего времени вычислительная система, способная в реальном времени со скоростью звука обрабатывать сигналы сотен датчиков, расположенных по всему периметру огромного корабля. Кортик ежесекундно просчитывал плотность забортной воды, текущую скорость субмарины, углы продольного и поперечного крена, а главное — динамику изменения массы ракетной палубы. Этот электронный мозг управлял не просто клапанами, он координировал работу мощнейших высокопроизводительных насосов и дифферентных систем. Когда ракета устремлялась вверх, лодка стремилась задрать нос или корму, в зависимости от расположения шахты. Возникал колоссальный продольный момент силы, способный перевернуть корабль. Давайте детально разберем механику самого мокрого старта, которая сама по себе граничит с инженерной фантастикой. Советские жидкостные ракеты не могли запускать свои маршевые двигатели первой ступени непосредственно внутри пусковой трубы, так как раскаленные газы мгновенно сожгли бы саму шахту и разрушили соседние коммуникации прочного корпуса. Процесс пуска устроен принципиально иначе. Перед стартом специальная система кольцевого зазора заполняет пространство между корпусом ракеты и стенками пускового стакана забортной водой. В момент нажатия кнопки «Пуск» срабатывает так называемый пороховой аккумулятор давления, расположенный в нижней части шахты. Это мощнейший твердотопливный заряд, который при сгорании создает под днищем ракеты гигантский газовый пузырь высокого давления. Этот поршень буквально выталкивает 40-тонную махину вверх, выбрасывая ее из шахты со скоростью около 20 метров в секунду.
Ракета вылетает сквозь толщу воды, и только после того, как она полностью покидает пределы легкого корпуса субмарины и поднимается над ограждением рубок, включаются маршевые двигатели первой ступени. Но в то самое мгновение, когда ракета уходит, внутри шахты образуется колоссальный вакуумный карман, который стремится схлопнуться под воздействием внешнего давления океана. И вот здесь в дело вступает гидравлический контур комплекса «Кортик». На лодках проекта «Дельфин» была спроектирована уникальная система высокоскоростного затопления и перекачки балласта. Как только пороховой аккумулятор выбрасывает ракету, автоматика «Кортика» за микросекунды открывает мощнейшие донные шпигаты и клинкеты аварийного заполнения. Через гигантские трубы диаметром в несколько десятков сантиметров внутрь пустеющей шахты под огромным напором устремляются сотни тонн ледяной океанской воды. Скорость этого потока настолько велика, что внутри трубопроводов возникают опаснейшие кавитационные процессы. Металл начинает стонать от гидродинамического трения, а звук заполняющихся цистерн напоминает непрерывные удары тяжелой кувалды по корпусу лодки. Система должна сработать с точностью до миллисекунды. Вес прибывающей воды должен идеально, грамм в грамм, совпасть с весом улетающей ракеты, учитывая при этом плотность газов от порохового аккумулятора, который необходимо одновременно стравливать через специальные клапаны вентиляции. Но инженеры понимали, что даже самая совершенная электронно-вычислительная машина может дать сбой в условиях реального боевого хаоса. Поэтому за спиной автоматики всегда стоял живой человек. В пятом и шестом отсеках Новомосковска, прямо под грохочущими пусковыми установками, в эти секунды находились офицеры и мичманы трюмной группы. Эти люди стояли у ручных дублирующих приводов гидравлической арматуры. Их ладони лежали на холодных стальных штурвалах клинкетов. Перед их глазами дрожали аналоговые стрелки манометров и пузырьки механических кренометров. Они физически ощущали, как огромный корабль начинает водить из стороны в сторону, как сталь прочного корпуса выгибается от меняющихся нагрузок. Если бы автоматика «Кортика» зависла хотя бы на секунду, трюмный инженер обязан был по звуку, по вибрации переборок определить, какая именно шахта не заполнилась водой, и вручную, на одном мускульном усилии, провернуть заклинившие клапаны, принимая удар многотонного давления воды на себя. Это было запредельное психологическое удушье. Люди работали в условиях, когда пол под их ногами уходил в непредсказуемые наклоны, а приборы показывали, что субмарина балансирует на грани неуправляемого падения в бездну или катастрофического всплытия. Инженерные расчеты этого пуска действительно граничили с безумием, где малейшая ошибка в долю секунды стоила жизни крейсеру. Подпишитесь на канал Архив СССР, чтобы понимать истинную цену технических побед. Советским конструкторам удалось обуздать эту строптивую гидродинамику плавучести, связав в единый узел мощь вычислительной техники и железную выдержку трюмных расчетов. Они создали систему, способную превратить хаотичную ярость океана в управляемый конвейер. Но у этой медали была еще одна, не менее пугающая сторона, скрытая внутри самих ракетных силосов. Ведь укротить плавучесть корабля — это лишь половина дела. Предстояло заставить штатно сработать само оружие трехступенчатых монстров под названием «Синева», каждый из которых нес в себе тонны смертоносной химической смеси. Каким образом советские химики и ракетостроители смогли заставить двигатели первой ступени запускаться в жидкой среде, почему агрессивный гиптил не уничтожил лодку до старта, и какая мрачная эстетика скрывалась за конструкцией оружия массового поражения, созданного для гарантированного сценария судного дня. Чтобы до конца понять мрачную и величественную эстетику оружия, которое находилось внутри пусковых шахт Новомосковска, нам необходимо детально рассмотреть саму анатомию межконтинентального монстра, заставившего содрогнуться западных военных аналитиков. Сердцем советского ракетного щита на подлодках проекта «Дельфин» являлась трехступенчатая жидкостная баллистическая ракета Р-29РЕМ, более известная под кодовым наименованием «Синева». Этот шедевр разрушительной инженерной мысли был разработан в конструкторском бюро машиностроения в Миасе под руководством выдающегося генерального конструктора Виктора Петровича Макеева. Макеев создал не просто ракету, а фактически безупречный боевой автомат, способный доставить 4 разделяющиеся головные части индивидуального наведения на дальность более 8300 километров.
Вес одной такой ракеты в заправленном состоянии превышал 40 тонн, а ее длина составляла 14 метров при диаметре почти 2 метра. Это был колоссальный стальной снаряд, плотно упакованный в пусковую шахту субмарины. Но за феноменальными боевыми характеристиками Синевы скрывалась технологическая концепция, которая превращала внутреннее пространство подводного крейсера в зону перманентного и смертельного риска. Основным камнем преткновения в спорах советских и американских ракетостроителей всегда был выбор типа топлива. Американцы на своих лодках типа «Огайо» использовали твердотопливные ракеты «Трайдент-2». Твердое топливо намного безопаснее в эксплуатации. Оно не может вытечь из баков, не требует сложной системы заправки и не обладает токсичностью. Однако советская химическая промышленность сделала ставку на жидкостные составы с чрезвычайно высокой энергетической эффективностью. Виктор Макеев принял принципиальное и крайне рискованное решение — строить стратегические ракеты морского базирования на жидком топливе. Чтобы обойти конструктивные ограничения и сделать ракету максимально компактной, Макеев применил революционную технологию полной ампулизации. В Синеве баки для горючего и окислителя не просто соседствовали друг с другом, они были объединены в единую монолитную конструкцию с общей совмещенной переборкой. Более того, маршевые жидкостные двигатели всех трех ступеней были буквально утоплены внутрь самих топливных емкостей. Это позволило сэкономить каждый сантиметр пространства, превратив ракету в невероятно плотный блок высокоэнергетического вещества. Но платой за эту компактность и огромную дальность полета стал постоянный, леденящий ужас перед химической природой используемых компонентов. Горючим для Синевы служил несимметричный диметилгидрозин или гептил, а окислителем — амил, представляющий собой концентрированный азотный тетраоксид. Эта пара компонентов обладает свойством самовоспламенения при малейшем физическом контакте. Жидкий гептил — это бесцветная жидкость с резким удушливым запахом, которая по своей токсичности в разы превосходит синильную кислоту. Малейшая микротрещина в сварном шве ракетного бака, потеря герметичности пускового трубопровода или дефект заправочного клапана привели бы к тому, что пары гептила мгновенно проникли бы через кабельные вводы внутрь жилых отсеков подводной лодки. Для экипажа Новомосковска это означало бы немедленную и мучительную смерть. Достаточно концентрации в 0,01% в воздухе, чтобы человек потерял сознание после первого вздоха из-за мгновенного паралича дыхательного центра. Окислитель амил при утечке ведет себя не менее агрессивно, вступая в реакцию с любыми органическими материалами и вызывая мгновенные объемные пожары, которые невозможно потушить стандартными флотскими средствами. Каждый подводник боевой части 2, отвечающий за обслуживание ракетного оружия, жил в состоянии постоянного психологического давления. Люди буквально спали и бодрствовали поверх 16 химических бомб замедленного действия. Стены 4, 5 и 6 ракетных отсеков Новомосковска были буквально опутаны сотнями датчиков газового анализа системы газового контроля «Гамма». Автоматика непрерывно, каждую секунду прокачивала воздух из межбортового пространства пусковых шахт, проверяя его на наличие малейших следов гептила или амила. Если на пульте управления ракетным оружием загорался хотя бы один предупреждающий светодиод, отсек мгновенно изолировался, а аварийная партия облачалась в тяжелые изолирующие противогазы и защитные костюмы из специальной прорезиненной ткани. Подводники знали, что в случае реального прорыва агрессивного топлива у них не будет времени на размышления, счет шел на секунды, и любая ошибка приводила к объемному химическому взрыву, способному разорвать прочный корпус изнутри. И именно эту капризную, смертельно опасную массу Сергею Егорову предстояло заставить штатно сработать 16 раз подряд с интервалом в 14 секунд, когда весь корпус корабля будет гнуться и вибрировать от запредельных гидродинамических ударов. Особое инженерное изящество Синевы заключалось в механике ее подводного старта. Ракета должна была оторваться от пускового стола, пройти 50-метровую толщу ледяной воды океана и выйти в воздушную среду, сохранив идеальную геометрию и работоспособность всех систем. Для этого на первой ступени ракеты использовался уникальный жидкостный ракетный двигатель с замкнутой схемой организации рабочего процесса. Корпус Синевы проектировался таким образом, чтобы выдерживать колоссальное встречное гидравлическое давление, возникающее при движении под водой.
В момент выхода из шахты ракета оказывалась зажата между двумя мощнейшими силами — чудовищным давлением порохового аккумулятора снизу и сопротивлением плотной водной массы сверху. Чтобы защитить сопла двигателей и элементы системы управления от разрушительного воздействия забортной воды, нижняя часть ракеты закрывалась специальным массивным донным щитом, который сбрасывался по команде бортового компьютера сразу после выхода из легкого корпуса субмарины. Двигатели первой ступени запускались непосредственно в водной толще, создавая вокруг ракеты гигантскую парогазовую каверну. Этот пузырь раскаленного газа снижал гидродинамическое сопротивление воды в десятки раз, позволяя Синеве буквально прошивать океанскую толщу и устремляться в небо. Для американских военных экспертов, привыкших к сухой и безопасной логике твердотопливных трайдентов, советская концепция использования ампулизированных жидкостных ракет на подводных лодках казалась запредельным техническим варварством и безумием. Они искренне не понимали, как можно заставить работать столь сложную, токсичную и взрывоопасную гидравлическую систему в условиях колоссальных нагрузок залповой стрельбы. Но именно эта мрачная эстетика синевы обеспечивала Советскому Союзу абсолютный стратегический паритет. Советские конструкторы смогли выжать из жидкого топлива максимум возможной энергии, превратив каждую ракету в идеальный инструмент гарантированного возмездия. И когда 6 августа 1991 года Новомосковск вышел в назначенный квадрат Баренцева моря, за его стальной обшивкой находилось более 600 тонн этого высококонтрастного химического сплава, готового по команде Сергея Егорова превратиться в непрерывный огненный конвейер. Экипаж замер на своих постах. Датчики системы гамма показывали абсолютную норму. Но каждый офицер в центральном посту чувствовал спиной присутствие 16 замерших межконтинентальных монстров, готовых проснуться через несколько минут. Нам предстоит перенестись к финальной точке отсчета. Туда, где секундная стрелка боевого таймера начинает свое неумолимое движение к началу операции «Бегемот-2». Как выглядели последние минуты перед пуском в центральном посту Новомосковска? Почему штормовая погода на поверхности океана усложняла и без того смертельную задачу экипажа? И какой саспенс повис в замкнутом пространстве отсеков за секунду до того, как командир повернул ключ боевого режима? 6 августа 1991 года над бесконечными просторами Баренцева моря разыгрался тяжелый полярный шторм. Низкие свинцовые тучи почти касались гребней огромных темных волн. Холодный арктический ветер срывал белую пену со скалистых берегов Кольского полуострова, а видимость на поверхности океана упала практически до нуля. Но там, на глубине 55 метров, в назначенном секретном квадрате полигона боевой подготовки, шторм выдавал себя лишь едва заметным глухим покачиванием многотонного стального корпуса. Атомный подводный крейсер К-407 «Новомосковск» двигался строго по заданному курсу, удерживая стабильный подводный ход в 3 узла. Внутри стальной цитадели время словно замедлило свой ход, превратившись в густой и осязаемый физический саспенс. Все 11 отсеков корабля были окончательно задраены наглухо. Внутри жилых помещений полностью отключили вспомогательную вентиляцию, чтобы исключить малейшее движение воздуха на случай внезапного задымления. И в замкнутом пространстве воцарилась противоестественная леденящая тишина, нарушаемая лишь утробным, едва различимым писком навигационных систем и тихим жужжанием гироскопов. На часах центрального поста стрелки приближались к отметке 21 час. Это был момент истины для 130 человек, запертых в этой герметичной металлической капсуле. Командир корабля, капитан 2-го ранга Сергей Егоров, сидел в своем кожаном кресле, внешне абсолютно спокойный, с бледным лицом и неподвижным взглядом, устремленным на приборные панели боевого контура. Рядом с ним замерли старшие офицеры штурманской и трюмной боевых частей. Их пальцы лежали на тумблерах управления, а на лбу каждого проступали крупные капли холодного пота. Психологическое напряжение в эти минуты достигло своего абсолютного физического предела. Каждый человек в отсеке отчетливо понимал, что они находятся в шаге от запуска необратимого процесса, который через несколько минут либо впишет их имена в историю мировой космонавтики, либо превратит новейший крейсер в груду разорванного стального лома на дне океана. В 21 час 5 минут по трансляции громкой связи раздался сухой, лишенный эмоций голос оператора боевого информационного поста, объявивший 5-минутную готовность.
Этот доклад сработал как спусковой крючок для сложнейшей цепочки технических регламентов. Сергей Егоров медленным, выверенным движением достал из специального сейфа боевой ключ и вставил его в гнездо пульта пускового комплекса. Поворот ключа перевел боевую информационно-управляющую систему «Омнибус» в режим санкционированного боевого применения. Автоматика корабля мгновенно ожила, начав лавинообразный опрос всех систем предстартового контура. По всему периметру ракетной палубы, скрытой под огромным внешним горбом субмарины, начались скрытые от человеческих глаз тектонические процессы. Системы кольцевого зазора начали под огромным давлением заполнять забортной водой узкие пространства между легкими стенками пусковых стаканов и алюминиевой обшивкой 16 ракет «Синева». Этот процесс сопровождался глухим нарастающим гулом в четвертом и пятом отсеках. Металл соединительных трубопроводов начал вибрировать под напором ледяной океанской воды, а стрелки манометров в центральном посту синхронно поползли вверх, фиксируя выравнивание давления с внешней средой. В 21 час 8 минут была объявлена минутная готовность. В этот момент управление кораблем было полностью передано автоматизированному вычислительному комплексу «Кортик». Все живые люди в центральном посту превратились в молчаливых наблюдателей, чья единственная задача теперь заключалась в том, чтобы контролировать безупречность работы электронного мозга лодки. Секундная стрелка боевого таймера начала свой неумолимый посекундный отсчет судного дня. Оператор пульта ракетного оружия сидел неподвижно, зафиксировав руки на коленях, его взгляд был намертво прикован к сетке зеленых светодиодов, каждый из которых отвечал за готовность конкретной шахты. Шахта номер 1 готова. Шахта номер 2 готова. Шахта номер 16 готова. Внутри отсеков воздух стал казаться тяжелым и плотным, люди дышали неглубоко, ловя каждый шорох по внутренней трансляции. Напряжение было настолько осязаемым, что казалось, малейший случайный звук или стук сорвавшегося ключа в трюме может вызвать мгновенную детонацию этой огромной химической массы, запертой в силосах. За 30 секунд до старта по всем отсекам Новомосковска раздался финальный, леденящий душу сигнал аварийного ревуна, известивший о начале предстартового наддува баков ракет. Это был момент полной изоляции, точка абсолютного невозврата. За стальными переборками прочного корпуса в этот миг открылись клапаны подачи сжатого воздуха высокого давления, который устремился внутрь заправленных топливных емкостей ракет «Синева», создавая рабочее давление для подачи гептила и амила в камеры сгорания. Металл пусковых шахт начал испытывать колоссальные деформационные нагрузки, передавая микроскопические вибрации на весь силовой каркас субмарины. Сергей Егоров положил правую руку на рукоятку аварийного прекращения стрельбы. Его пальцы слегка сжались на холодном металле. Он знал, что если в течение следующих 224 секунд хотя бы один транспарант вспыхнет зловещим красным огнем аварии, у него будут лишь доли секунды на то, чтобы рвануть этот рычаг на себя и попытаться залить горящую шахту водой до того, как лодка повторит трагическую судьбу Екатеринбурга. На боевом таймере оставалось ровно 10 секунд. 9, 8, 7. Офицер трюмной группы замер у пульта управления стабилизацией глубины. Его глаза неотрывно следили за цифровым индикатором плавучести, который пока еще застыл на нулевой отметке. 3, 2, 1. Время словно остановилось, зафиксировав в вечности лица 130 советских подводников, замерших на своих постах в глубине штормового океана. И в это мгновение компьютерный контур «Кортика» замкнул контакты цепи пуска первой ракеты. Нам предстоит шагнуть в эпицентр грядущего технического безумия, туда, где секунды превратятся в бесконечный огненный конвейер, а корпус огромного ракетоносца начнет гнуться и стонать от запредельных гидродинамических ударов. Каким образом Новомосковск пережил эти 224 секунды чистого ада? Что происходило внутри ракетных отсеков, когда одна за другой 16 40-тонных махин устремлялись в небо? И почему этот залп заставил содрогнуться не только океанскую бездну, но и всю систему стратегического предупреждения на другом конце земного шара? 21 час 9 минут 47 секунд. В этот исторический миг, который навсегда изменит мировые представления о пределах прочности человеческого духа и военно-морской техники, автоматизированный вычислительный комплекс «Кортик» замкнул пусковые контакты первой пусковой шахты.
В глубине герметичного стального силоса мгновенно сдетонировал мощнейший заряд порохового аккумулятора давления. Чудовищная взрывная волна раскаленных газов ударила в массивный донный щит первой 40-тонной ракеты «Синева», срывая ее со стопоров и выталкивая этого межконтинентального монстра наружу сквозь 50-метровую толщу ледяного Арктического океана. Внутри прочного корпуса Новомосковска этот первый старт отозвался глухим, сокрушительным звуком, который экипаж впоследствии сравнивал с прямым ударом гигантского молота по внешней обшивке корабля. Огромная субмарина водоизмещением 19 тысяч тонн вздрогнула всем своим стальным телом, а стрелка аналогового глубиномера в центральном посту резко качнулась вниз, фиксируя мгновенную динамическую осадку корабля под воздействием реактивной отдачи. Первая ракета «Синева» с утробным ревом прошила водную поверхность, на долю секунды замерла в воздухе над бушующим штормовым Баренцевым морем, сбрасывая обгоревший донный щит, и в этот момент сработали пиропатроны зажигания маршевого двигателя первой ступени, устремляя смертоносный груз в свинцовое полярное небо. Но у экипажа капитана второго ранга Сергея Егорова не было ни единой секунды на осознание этого промежуточного технического триумфа. Ровно через 14 секунд компьютерная система «Кортик» выдала автоматическую команду на пуск второй ракеты. Конвейер судного дня был запущен, и все события внутри корабля перешли в фазу непрерывного гидродинамического ада. Каждые 14 секунд огромную конструкцию сотрясал новый взрыв порохового аккумулятора. Вторая, третья, четвертая, пятая ракеты уходили в небо с точностью идеального швейцарского хронометра. С каждым последующим стартом физика процессов вокруг и внутри Новомосковска усложнялась по экспоненте, превращаясь в безумную математическую головоломку на грани катастрофы. Корабль стремительно терял свой вес, сбрасывая по 40 тонн чистой высокопрочной стали, сложнейшей электроники и высокоэнергетического жидкого топлива каждые 14 секунд. Уже через минуту этой непрерывной подводной артиллерийской атаки субмарина стала легче более чем на 160 тонн. Колоссальная Архимедова сила, лишившись противовеса, стремилась сорвать стратегический крейсер с заданной траекторией маневрирования и со страшной силой вытолкнуть его на поверхность штормового моря, словно гигантский пенопластовый поплавок. Чтобы компенсировать эту лавинообразную катастрофическую потерю массы, автоматика комплекса «Кортик» распахнула настежь мощнейшие забортные клинкеты и донные шпигаты уникальной системы затопления пустых шахт. Тысячи тонн ледяной океанской воды под огромным гидростатическим давлением устремились внутрь пустеющих стальных силосов, стремясь заполнить вакуумные карманы, оставшиеся после ухода ракет. Вода рвалась в узкие пространства пусковых стаканов с такой безумной кинетической энергией, что внутри гидравлических магистралей начался сильнейший кавитационный срыв. Тяжелый гул, свист перегретого пара, шипение стравливаемого воздуха высокого давления и грохот заполняющихся металлических емкостей слились в один сплошной оглушительный звуковой хаос, который прошивал лодку насквозь от носа до кормы. В четвертом, пятом и шестом ракетных отсеках подводного крейсера температура воздуха начала стремительно повышаться из-за мощного термического излучения пусковых труб, раскаленных продуктами сгорания пороховых зарядов. Подводники аварийных партий и специалисты ракетной боевой части стояли на своих постах в тяжелых изолирующих противогазах, сквозь запотевшие стекла которых они отчетливо видели, как стальные стены отсека буквально дрожат и ходят ходуном. Звуковая перегрузка внутри корабля превысила все мыслимые медицинские нормы. Люди полностью потеряли способность слышать не только команды по громкой связи, но и собственный голос. Поэтому все управление и координация действий аварийных расчетов осуществлялись исключительно отработанными жестами и вспышками световых транспарантов аварийных табло. 110 секунд от начала старта. 7-я, 8-я, 9-я. 10-я ракеты покинули свои гнезда. В этот критический момент проявился физический деформационный феномен, который советские инженеры-кораблестроители детально рассчитывали на теоретических моделях в Ленинграде, но никогда не наблюдали в условиях реального океана. Из-за неравномерного взрывного изменения массы по всей 140-метровой длине корабля возник колоссальный продольный изгибающий момент силы. Стальной хребет Новомосковска начал буквально дышать и волнообразно гнуться под воздействием встречных динамических нагрузок.
Прочный корпус субмарины, сваренный из специализированной высокопрочной стали марки АК-32, толщина листов которой в критических местах достигала нескольких десятков миллиметров, начал испытывать микроскопические деформации сжатия, кручения и растяжения, достигавшие в узлах сопряжения ракетных отсеков рекордных значений в несколько сантиметров. В жилых помещениях и коридорах со звоном лопались закаленные плафоны основного освещения, погружая корабль в багровый полумрак аварийных фонарей. Из стыков декоративной обшивки приборных стоек летела мелкая ржавая окалина, а мощные сферические переборки стонали и издавали жуткий металлический скрип, какой обычно можно услышать только при погружении лодки на предельную глубину физического разрушения. Удержание многотонного стального монстра в узком двухметровом стартовом коридоре глубин превратилось в настоящую яростную битву человеческой воли против законов гидродинамики. Боцман корабля, сидевший на посту управления вертикальными и горизонтальными рулями, мертвой хваткой вцепился в штурвал. Его сухожилия были напряжены до предела, а взгляд был намертво прикован к пузырьку механического кренометра, который хаотично и непредсказуемо метался из стороны в сторону, фиксируя постоянные попытки океана опрокинуться на палубу. Из-за огромной плотности и инерции прибывающей забортной воды автоматическая система стабилизации глубины постоянно запаздывала на драгоценные доли секунды. Субмарину то резко увлекала вверх к штормовым волнам, то внезапно со страшной силой проваливала вниз, в темную бездну. Командир трюмной группы боевой части 5 в центральном посту вел непрерывную, ювелирную и отчаянную работу с дифферентными цистернами, вслепую перекачивая десятки тонн балластной воды между носовыми и кормовыми группами цистерн, чтобы удержать динамический баланс изгибающегося корабля. Если бы лодка вышла за пределы установленного двухметрового коридора хотя бы на 1 метр, вверх или вниз, очередная выходящая из шахты ракета «Синева» была бы мгновенно смята и деформирована встречным гидродинамическим потоком воды. Это неизбежно привело бы к разрушению тонких алюминиевых баков, прорыву гептила и амила, их самовоспламенению и мгновенному объемному взрыву прямо на срезе пусковой палубы, что означало бы гарантированное уничтожение крейсера со всем его экипажем. Капитан второго ранга Сергей Егоров сидел в своем командирском кресле абсолютно неподвижно. Его правая ладонь лежала на рукоятке системы аварийного прекращения стрельбы. Пальцы слегка побелели от напряжения, а мозг каждую микросекунду обрабатывал лавину противоречивых данных, поступающих с пультов контроля систем автоматики. 180 секунд непрерывного пуска. 11-я, 12-я, 13-я, 14-я ракеты ушли в полярное небо. Вокруг Новомосковска океанская вода на глубине 50 метров превратилась в бушующий, кипящий и непроницаемый котел. Тысячи кубических метров раскаленного газообразного азота, углекислого газа и водяного пара от непрерывной работы пороховых аккумуляторов образовали вокруг корпуса субмарины гигантскую кавитационную парогазовую подушку. Плотность водной среды в районе кормовых отсеков стремительно упала практически до критического минимума, что привело к полной потере эффективности огромных грибных винтов. Винты начали бешено вращаться в холостую в газовой пене, возник опаснейший кавитационный срыв. И гигантский ракетоносец практически полностью потерял управляемый ход, балансируя на грани полной потери ориентации в пространстве и удерживаясь на заданном курсе исключительно за счет колоссального опыта рулевой группы и ювелирного маневрирования балластом. Это была чистая физика на грани управляемого хаоса, где малейшая ошибка в расчете баланса сил стоила жизни кораблю. 210 секунд от начала операции. 15-я шахта пуста. Автоматика комплекса «Кортик» замыкает финальную электрическую цепь 16-й, последней пусковой установки. Последний мощнейший взрыв твердотопливного порохового заряда сотрясает кормовую оконечность крейсера, выталкивая финальную синеву навстречу бушующему арктическому шторму. 640 тонн смертоносного ракетного веса полностью покинули борт подводной лодки. 2 ракеты, 1-я и 16-я, устремились по полноценной межконтинентальной траектории через всю территорию огромной страны на боевой полигон Кура на Камчатке, чтобы доказать точность систем наведения, в то время как остальные 14 успешно выполнили программу сокращенного полетного задания, продемонстрировав безупречную работу стартовых ступеней. Последний сокрушительный гидравлический удар, заполняющийся водой 16-й шахты, бьет по изнуренному стальному корпусу,
и автоматика со звуком падающего пресса закрывает тяжелые забортные клинкеты. На боевом таймере центрального поста застывают финальные цифры — 224 секунды. И в это же мгновение во всех 11 отсеках Новомосковска наступает оглушительная, неестественная и пугающая тишина. 16 пусковых шахт полностью заполнены темной, холодной океанской водой. Огромный подводный крейсер, благополучно утяжеленный принятым балластом, плавно и послушно стабилизируется на заданной штурманом глубине, подчиняясь рулям боцмана. Сергей Егоров медленно убирает руку с рычага аварийного сброса, переводит дух и глубоким, уставшим голосом произносит в микрофон внутренней трансляции команду на проведение осмотра отсеков и проверки герметичности прочного корпуса. Эксперимент, который военная наука Запада и лучшие компьютерные модели американских корпораций считали физически невозможным и гарантированно смертельным, был завершен с абсолютным, ошеломляющим успехом. Проект «Дельфин» наглядно доказал всему миру свою способность выпустить весь свой сокрушительный стратегический потенциал в одном непрерывном монолитном стальном выдохе, полностью обнуляя любые существующие и перспективные системы противоракетной обороны Соединенных Штатов Америки. Это был грандиозный триумф советской академической науки, вершина инженерной мысли конструкторского бюро «Рубин», и беспрецедентный подвиг 130 советских подводников, выдержавших запредельные психологические и физические перегрузки. Но почему этот величайший триумф океанского флота остался практически незамеченным на фоне тектонических политических потрясений внутри страны? Какие секретные экстренные шифрограммы ушли в эти минуты на базы стратегического командования Пентагона? И почему всего через 13 дней после этого исторического залпа огромная Советская империя, создавшая этого стального монстра, навсегда исчезла с геополитической карты мира? В то самое мгновение, когда на глубине 55 метров в ледяной утробе Баренцева моря автоматика Новомосковска замыкала пусковые контакты, на другом конце земного шара протекала размеренная и спокойная ночь. В подземных залах главного командного пункта стратегического авиационного командования Соединенных Штатов Америки в Бинхеме, штат Небраска, а также в недрах гранитной горы Шайен, где располагался Центральный аналитический центр командования воздушно-космической обороны Северной Америки НОРАД, дежурные смены вели рутинное наблюдение за глобальной геополитической обстановкой. Огромные залы с многотонными стальными гермодверьми, установленными на гигантских противоударных пружинах, мерно гудели мощными системами кондиционирования и вентиляции. На гигантских электронно-лучевых экранах отображались привычные графические схемы, фиксирующие текущее положение стратегической авиации и патрульных кораблей в Мировом океане. Офицеры дежурных смен пили кофе из бумажных стаканов и обменивались короткими бытовыми фразами, не предполагая, что всего через несколько секунд их привычный мир окажется на грани тотальной технологической и психологической катастрофы, а стрелки внутренних часов американской системы предупреждения начнут обратный отсчет до возможного ядерного апокалипсиса. На геостационарных орбитах на запредельной высоте более 35 тысяч километров над поверхностью планеты в абсолютном вакууме космического пространства несли свое круглосуточное дежурство высокоорбитальные американские военно-исследовательские спутники раннего предупреждения системы DSP. Их массивные высокочувствительные инфракрасные телескопы с кремниевыми матрицами охлаждения были непрерывно сфокусированы на районах постоянного базирования советских морских стратегических ядерных сил и ключевых испытательных полигонах Советского Союза. В 21 час 11 минут 47 секунд по Гринвичу высокоточный датчик одного из этих космических аппаратов зарегистрировал в пустынной полярной акватории Баренцева моря мгновенный аномально яркий тепловой всплеск колоссальной мощности, свидетельствующий о запуске маршевого двигателя тяжелой баллистической ракеты. Скорость передачи данных со спутника на наземные станции приема в Бакли, штат Колорадо, равнялась скорости света. Информация за доли секунды пролетела сквозь атмосферные слои, обработалась центральными процессорами оборонных серверов и лавиной обрушилась на терминалы операторов в Небраске. На экранах компьютерных систем НОРАД вспыхнула первая одиночная траекторная линия баллистической цели, которой система автоматической классификации мгновенно присвоила статус потенциальной угрозы высшей категории. Настоящий шок, перерастающий в скрытую паническую суету,
начался ровно через 14 секунд, когда космический эшелон системы DSP зафиксировал вторую, абсолютно идентичную тепловую вспышку из той же самой микроскопической точки океанских координат. А еще через 14 секунд третью, четвертую и пятую. В подземных бункерах Бинхэма и горы Шайен автоматические системы звукового и визуального оповещения о ракетном нападении перешли в режим максимальной боевой тревоги. Спокойный зеленый свет мониторов мгновенно сменился пульсирующим, зловещим багровым сиянием аварийных транспарантов. Электронные алгоритмы селекции целей и математического моделирования угроз, разработанные ведущими корпорациями оборонного комплекса США, никогда ранее не сталкивались с подобной интенсивностью и плотностью входящих данных. Все инструкции мирного времени и программы учений были рассчитаны на фиксацию одиночных или парных испытательных пусков, которые советский военно-морской флот проводил регулярно. Но то, что разворачивалось на глазах американских генералов в эти минуты, полностью выходило за рамки любых существующих оборонных шаблонов. Это была не просто штатная тренировка советских подводников. Перед глазами дежурного командования НОРАД разворачивался классический, детально описанный в секретных доктринах Пентагона сценарий внезапного превентивного обезглавливающего удара, призванного полностью уничтожить все командные пункты, пусковые силосы межконтинентальных ракет на Великих равнинах и узлы связи Соединенных Штатов до того, как руководство в Вашингтоне успеет осознать масштаб трагедии и отдать приказ об ответно-встречном возмездии. Каждые 14 секунд электронное поле экранов американской противоракетной обороны пополнялось новой светящейся точкой, которая стремительно перерастала в крутую баллистическую дугу полета. Вычислительные машины оборонного комплекса в лихорадочном темпе просчитывали гипотетические районы падения боеголовок и оставшееся время подлета к стратегическим объектам североамериканского континента. Дежурные аналитики и высшие офицеры стратегического авиационного командования буквально застыли у телефонов экстренной правительственной связи. Их ладони покрылись холодным потом, а пальцы замерли на кнопках прямых защищенных линий с Белым домом, Пентагоном и загородной резиденцией американского президента в Кэмп-Дэвиде. В воздухе подземных залов повисла мертвая, звенящая тишина, нарушаемая лишь прерывистым писком сигнальных зуммеров и тяжелым дыханием людей, перед которыми встал страшный, судьбоносный вопрос. Цена ошибки, в ответе на который измерялась жизнями сотен миллионов человек и полным уничтожением человеческой цивилизации. Был ли этот непрерывный, пугающий огненный конвейер в ледяном полярном море началом Третьей мировой войны или балансирующая на грани экономического и политического краха Советская империя проводила какой-то свой последний, отчаянный технический эксперимент? Согласно жестким внутренним правилам Соединенных Штатов по обеспечению ядерной безопасности, фиксация более 4 одновременных стартов стратегических баллистических ракет с одного направления автоматически классифицировалась как подтвержденный факт начала полномасштабной ядерной агрессии против страны. В Бинхеме операторы дежурной смены уже начали приводить в действие аварийные протоколы автоматизированной системы управления 45V, запуская процедуру экстренного взлета воздушных командных пунктов и подготовку к немедленному старту межконтинентальных жидкостных и твердотопливных ракет «Минитмен-3», расположенных в подземных силосах штатов Северная Дакота, Монтана и Вайоминг. Планета оказалась всего в одном поспешном телефонном звонке, в одной секунде человеческой слабости или панического страха от полного запуска механизма взаимного гарантированного уничтожения. Особый драматизм и глубина этой кризисной ситуации заключались в том, что американская военная наука и техническая разведка принципиально не верили в физическую возможность проведения подобного залпа. Ведущие инженеры американских аэрокосмических корпораций, включая знаменитых специалистов компании Lockheed, создававших твердотопливные ракетные комплексы Trident-2 для новейших стратегических подводных лодок типа Агая, официально докладывали своему правительству и оборонному ведомству, что запустить весь боекомплект из 16 или 24 пусковых шахт в одном непрерывном залпе технически невозможно. Американские математические модели утверждали, что колоссальные гидродинамические и термические перегрузки, возникающие при столь частых стартах под водой, неизбежно приведут к деформации и полному разрушению конструкции самого подводного корабля.
Исходя из этой логики, аналитики в Небраске до самой последней минуты операции «Бегемот-2» искренне подозревали, что их собственные космические аппараты DSP и радарные станции раннего обнаружения на Аляске и в Гренландии подверглись мощнейшей, беспрецедентной по своей эффективности атаке со стороны советских секретных средств радиоэлектронной борьбы. Либо в сложнейшем программном обеспечении вычислительного центра НОРАД произошел масштабный системный сбой. Степень ментального и профессионального напряжения спала только тогда, когда зловещий электронный конвейер на экранах радаров замер на отметке 16. А первые подтвержденные траектории полета однозначно продемонстрировали, что запущенные советским крейсером ракеты «Синева» устремляются не через Северный полюс в сторону американских мегаполисов, а летят по строго изолированной внутренней траектории вглубь советской территории, на далекий и пустынный полярный полигон Кура, расположенный на полуострове Камчатка. Когда радарные системы раннего предупреждения окончательно зафиксировали завершение этого безумного 224-секундного марафона, в подземных командных залах стратегических сил США раздался коллективный тяжелый вздох облегчения, который мгновенно сменился глубоким профессиональным унынием и разочарованием. Высший генералитет Пентагона отчетливо осознал, что Советский Союз, несмотря на видимый всему миру тяжелейший внутренний экономический кризис, полыхающие межнациональные конфликты на окраинах и очевидный паралич центральной власти в Москве, только что продемонстрировал абсолютное, неоспоримое технологическое и инженерное превосходство в ключевой области морских стратегических ядерных сил. Операция «Бегемот-2» наглядно продемонстрировала Белому дому, что советские ракетные подводные крейсеры проекта «Дельфин» обладают боевыми возможностями, далеко превосходящими любые существующие и перспективные американские аналоги. Этот залп стал мощнейшим, сокрушительным военно-политическим и дипломатическим аргументом, который мгновенно отрезвил самых радикальных ястребов в Вашингтоне, собиравшихся диктовать ослабевшему Кремлю свои жесткие условия в грядущую эпоху глобального разоружения. Мир был спасен от непоправимого шага, но американская техническая разведка еще долгие годы по крупицам собирала любую секретную информацию об этом пугающем эксперименте, тщетно пытаясь разгадать тайну безупречной работы советской автоматики «Кортик» и невероятной психологической выдержки экипажа под руководством Сергея Егорова. Подпишитесь на канал «Архив СССР», чтобы видеть подлинную историю без цензуры и прикрас, понимая, насколько близко человечество подходило к краю бездны в моменты величайших технических противостояний прошлого. 224 секунды чистейшего технологического безумия остались позади. Автоматика корабля полностью завершила свою беспрецедентную работу, удержав ракетоносец в узком стартовом коридоре, и над отсеками Новомосковска повисла тяжелая, почти осязаемая тишина. В центральном посту капитан второго ранга Сергей Егоров медленно опустил руки, чувствуя, как адреналиновая буря уступает место мертвенной, изнуряющей физической усталости. Первичный экспресс-опрос боевых постов показал невероятное. Все 16 пусковых шахт успешно отработали, прочный корпус сохранил свою герметичность, а бортовые вычислительные комплексы не выдали ни одного критического сбоя. Убедившись, что лодка надежно стабилизирована на безопасной глубине, Егоров твердым, но севшим от колоссального напряжения голосом отдал приказ на всплытие подводного крейсера в надводное положение. Центральный пост наполнился резким, свистящим гулом системы продувания главного балласта сжатым воздухом высокого давления. Многотонные цистерны, расположенные по всему периметру легкого корпуса, начали стремительно вытеснять ледяную забортную воду. Огромный 19-тысячетонный стальной «Титан», послушно подчиняясь законам физики, медленно и тяжело начал свое вертикальное движение вверх, пробивая плотные слои Арктического океана навстречу бушующему на поверхности шторму. Процесс всплытия ракетоносца после столь масштабного и разрушительного залпа напоминал тяжелый подъем раненого, но победившего зверя. Корпус корабля, принявший в свои пустые шахты тысячи тонн океанской воды для компенсации веса улетевших ракет, обладал совершенно иной, изменившейся динамикой движения. Каждое движение вертикальных и горизонтальных рулей отзывалось глухим, непривычным сопротивлением. Наконец, прорезав штормовые гребни Баренцева моря, Новомосковск тяжело вывалился на поверхность. Огромные свинцовые волны тут же обрушились на носовую часть и ограждение рубки, стремясь сбить корабль с курса.
но многотонная стальная махина уверенно резала полярный шторм. Командир корабля вместе со старшим помощником и офицерами штурманской боевой части поднялись на ходовой мостик через верхний рубочный люк. В лицо подводникам ударил шквалистый, леденящий северный ветер, несущий в себе мириады мелких брызг соленой океанской воды. После нескольких недель дыхания искусственной газовой смесью внутри герметичной капсулы, этот чистый, пронзительный арктический воздух казался невероятно вкусным, но он не мог мгновенно заглушить тот специфический тяжелый букет запахов, который прочно обосновался внутри жилых и боевых отсеков подводного крейсера. Атмосфера внутри самого Новомосковска после завершения стрельбы была пропитана ни с чем не сравнимым техническим смогом. Во всех 11 отсеках, но особенно в 4, 5 и 6 ракетных блоках, стоял стойкий, едкий и удушливый запах ионизированного воздуха, перегретого машинного масла, горелой изоляции и гидравлической жидкости. Электрические кабели и распределительные щиты, работавшие в течение 4 минут в режиме запредельных пиковых нагрузок, источали едва заметный дымок. В воздухе висела тончайшая взвесь ржавой пыли и окалины, которая сорвалась со стального каркаса лодки в моменты чудовищных вибраций от последовательных взрывов пороховых аккумуляторов давления. Трюмные матросы и инженеры аварийных партий, медленно обходя боевые посты, фиксировали последствия этого гидродинамического шторма внутри самой лодки. На полу отсеков валялись сорванные со своих штатных креплений элементы декоративной пластиковой обшивки. В штурманской рубке и радиорубке со звоном лопнули несколько плафонов освещения, а на столах и пультах лежали хаотично рассыпанные карандаши, графические схемы и навигационные карты, которые соскользнули во время резких динамических кренов и дифферентов. Люди двигались медленно, словно в полусне, испытывая тяжелейшее психологическое опустошение и опустошающий спад адреналина после того, как они 3,5 минуты балансировали на тонкой грани между жизнью и мгновенным испарением в огненной вспышке токсичного топлива. Настоящий масштаб тех разрушительных сил, которые обрушились на советский ракетоносец во время операции «Бегемот-2», открылся технической комиссией и верхнему расчету только после проведения детального внешнего осмотра ракетной палубы. Когда смолкли главные штормовые удары и лодка легла на стабильный надводный курс в сторону базы, офицеры аварийной партии, застрахованные тяжелыми штормовыми леерами, вышли на верхнюю палубу корабля. Картина, представшая перед их глазами, поражала своим суровым реализмом. Огромный стальной горб Новомосковска, скрывающий пусковые шахты, выглядел так, словно корабль только что вышел из зоны тяжелого артиллерийского обстрела. Специальное противогидролокационное резиновое покрытие марки МКТ-3, состоящее из массивных высокопрочных плиток толщиной в несколько сантиметров и предназначенное для поглощения сигналов вражеских гидролокаторов, было буквально уничтожено в районе ракетных силосов. Огромные куски этой специализированной резины были безжалостно сорваны, срезаны и обуглены реактивными струями маршевых двигателей первой ступени ракет «Синева» и чудовищным давлением пороховых газов. Обшивка палубы вокруг крышек шахт была полностью покрыта черным жирным слоем копоти и нагара, который не смывала даже штормовая океанская вода. Металл самих многотонных крышек пусковых стаканов, выполненный из уникальной высокопрочной броневой стали, под воздействием колоссальных температурных перепадов изменил свой первоначальный цвет, покрывшись причудливыми радиальными разводами и цветами побежалости, от темно-синего до багрово-красного. Некоторые механические узлы, шарниры и гидравлические приводы раскрытия крышек шахт испытали столь сильные деформационные нагрузки, что их металл оказался частично поведен и искривлен. Зазоры между подвижными элементами пусковых конструкций, которые в условиях мирного времени измерялись долями миллиметра, теперь были нарушены, наглядно демонстрируя, какому невероятному механическому насилию подвергся силовой каркас корабля. Внутри самих пустых пусковых стаканов, заполненных до краев ледяной морской водой, плавали обгоревшие остатки резиновых уплотнителей, разрушенные фрагменты мембран и сорванные элементы внутренней арматуры. Лодка приняла на себя удар такой сокрушительной мощности, который по всем существующим до этого математическим моделям американских компьютерных центров должен был гарантированно разрушить прочный корпус, вызвать лавинообразный разрыв швов и мгновенный провал субмарины на дно океана.
Но советская металлургия, гений конструкторов Центрального конструкторского бюро «Рубин» и колоссальный запас прочности, заложенный в высокопрочную сталь марки АК-32, выдержали это испытание с абсолютным безупречным успехом. Прочный корпус Новомосковска остался идеально герметичен, не пропустив внутрь корабля ни единой капли внешней океанской воды, подтвердив статус советской кораблестроительной школы как лучшей в мире. В этот момент, когда первые экспресс-доклады о техническом состоянии корабля легли на стол командира, Сергей Егоров окончательно понял, что его люди совершили невозможное. Лодка выдержала нагрузку, которая находилась далеко за пределами ее официальных тактико-технических характеристик. Металл выстоял, автоматика справилась, а человеческий фактор сработал с точностью идеального часового механизма. Новомосковск, тяжело переваливаясь с борта на борт на штормовых волнах Баренцева моря, лег на обратный курс, взяв направление на родную базу Гаджиево. Экипаж постепенно возвращался к привычному ритму службы, но это возвращение уже было окрашено совершенно иными, глубокими внутренними эмоциями. Люди чувствовали себя победителями, совершившими глобальный технологический прорыв, который навсегда изменит учебники военно-морской тактики. Однако они еще не знали, что пока их израненный, обгоревший, но непобежденный крейсер идет сквозь полярный шторм к родным берегам, на суше стремительно раскручивается маховик совершенно другой, геополитической катастрофы, перед которой окажутся бессильны даже 16 межконтинентальных баллистических ракет «Синева». Нам предстоит перенестись в закрытый гарнизон Гаджиева, чтобы увидеть, как полярная база готовилась к встрече триумфаторов, какая атмосфера царила среди семей подводников, не знавших, живы ли их мужья, и почему этот величайший триумф империи уже нес на себе тяжелую, трагическую тень приближающегося исторического финала. Середина августа 1991 года выдалась на Кольском полуострове на редкость тревожной и хмурой. Огромный, обгоревший, израненный яростным полярным штормом атомный подводный крейсер «Новомосковск» медленно, на самом малом ходу, входил в узкую, зажатую между серыми гранитными скалами гавань закрытого военно-морского гарнизона Гаджиева. На пирсе, возвращающийся из исторического и смертельно опасного похода корабль, встречали как настоящего триумфатора. На пронизывающем северном ветру замер парадный расчет офицеров штаба, гремел медью военный оркестр подводных сил Северного флота, а на самом краю бетонного пирса стояли заплаканные от счастья жены и дети подводников, которые в течение нескольких недель не знали о судьбе своих мужей абсолютно ничего. По старой нерушимой флотской традиции, командиру корабля капитану второго ранга Сергею Егорову под аплодисменты встречающих торжественно вручили традиционного жареного поросенка. Академическая военная наука ликовала. Ведущие теоретики и тактики военно-морского флота Советского Союза начали экстренно переписывать секретные учебники по боевому применению морских стратегических ядерных сил прямо на глазах, ведь эксперимент наглядно доказал то, что ранее считалось чистой математической утопией. Командование Северного флота незамедлительно подготовило, завизировало и отправило в Москву в адрес Министерства обороны и Верховного Совета СССР официальное представление на присвоение Сергею Егорову высшего государственного звания Героя Советского Союза с вручением медали «Золотая звезда». Весь остальной экипаж Новомосковска, включая молодых трюмных матросов и офицеров ракетной боевой части 2, был представлен к высоким боевым орденам. Казалось, что впереди этих самоотверженных людей, укротивших адскую гидродинамику океана, ждет эпоха грандиозного государственного признания, вечная слава и почетные места в залах военной истории. Но вся трагическая, леденящая душу ирония и горькая несправедливость судьбы заключались в том, что у Великой империи, ради стратегической безопасности которой эти 130 человек только что рисковали своими жизнями в бездне Баренцева моря, больше не оставалось времени. Безжалостный Хронос истории уже запустил свой финальный обратный отсчет. Прошло всего 13 дней с того момента, как 16 мощных ракет «Синева» прошили полярный небосвод, заставив содрогнуться американские аналитические центры противоракетной обороны. 19 августа 1991 года подводники Новомосковска, находившиеся в своих казармах и жилых домах Гаджиева, проснулись в совершенно иной, пугающей и противоестественной реальности.
Вместо привычных утренних выпусков новостей по всем центральным телевизионным каналам транслировали балет «Лебединое озеро», перемежающийся сухими тревожными заявлениями дикторов о создании Государственного комитета по чрезвычайному положению. В Москве вспыхнул масштабный государственный переворот, вошедший в историю как августовский путч. По брусчатке столичных проспектов с грохотом шли длинные колонны тяжелых танков Таманской и Кантемировской дивизий. Здание Верховного Совета РСФСР было окружено баррикадами из троллейбусов, а законный президент страны Михаил Горбачев оказался полностью заблокирован на правительственной даче в Крымском Фаросе. Огромная сверхдержава в считанные часы погрузилась в состояние глубокого, необратимого политического паралича, который мгновенно разрушил всю выстроенную десятилетиями вертикаль государственного управления. Экипаж стратегического ракетоносца наблюдал за этим политическим хаосом с чувством глубокого оцепенения, тревоги и внутренней опустошенности. Люди, которые всего 2 недели назад на одном мускульном усилии и запредельной силе воли удерживали 19-тысячетонный стальной корабль от катастрофического падения в бездну, теперь с ужасом видели, как их родина стремительно расползается по национальным и политическим швам без единого выстрела со стороны внешнего врага. Вся сложнейшая бюрократическая система наградных отделов Министерства обороны на Знаменке оказалась полностью парализована. Официальные представления на присвоение Сергею Егорову звания Героя Советского Союза, снабженные восторженными резолюциями командующего флотом и главнокомандующего военно-морским флотом СССР, легли мертвым грузом на самое дно чиновничьих столов в кабинетах, которые спешно покидали растерянные генералы. Новая элита, рвущаяся к власти в бурлящей Москве, была слишком увлечена разделом государственного имущества, ликвидацией последствий неудавшегося переворота и грызней за кремлевские посты, чтобы обращать внимание на подвиг 130 подводников, совершенный в далеком ледяном Заполярье. Феноменальный, беспрецедентный в мировой практике успех операции «Бегемот-2» в одночасье превратился в неудобный, пугающий и совершенно лишний факт для тонущей Советской империи, которой оставалось жить считанные месяцы. В декабре 1991 года в Вискулях были окончательно подписаны Беловежские соглашения, и Союз Советских Социалистических Республик официально прекратил свое существование, навсегда исчезнув с геополитической карты мира. Государство, которому присягал на верность экипаж Новомосковска, ради которого ковались пусковые шахты и создавались сложнейшие вычислительные комплексы «Кортик», перестало существовать. Все уникальные заводы, секретные научные институты и мощные конструкторские бюро Ленинграда, Челябинска, Северодвинска и Миасса, которые общими нечеловеческими усилиями создавали этот безупречный стальной хребет возмездия, оказались в один миг разделены новыми государственными границами суверенных республик и стремительно погрузились в пучину тотальной разрухи, безденежья, многомесячных задержек зарплат и бездумной конверсии. Первоначальные наградные листы Егорова были фактически аннулированы и списаны в архив как документы несуществующей страны. Вместо заслуженной высшей золотой звезды Героя Советского Союза командир уникального стратегического ракетоносца уже спустя долгое время получил гораздо более скромный орден Красной Звезды, который к тому моменту воспринимался офицерами как награда из прошлой, навсегда ушедшей в небытие исторической эпохи. Новое политическое руководство независимой России, увлеченное процессами сближения с западными партнерами, подписанием новых поспешных соглашений о сокращении стратегических наступательных вооружений и получением американских кредитов, предпочло максимально быстро, надежно и глубоко засекретить все результаты операции «Бегемот-2». Упоминания об этом величайшем техническом триумфе отечественного подводного флота были полностью изъяты из официальных отчетов, военных докладов и открытой прессы на долгие десятилетия, чтобы лишний раз не раздражать Вашингтон демонстрацией столь явного и агрессивного военно-технического превосходства советской школы кораблестроения над американскими аналогами типа «Огайо». Грандиозный подвиг советских инженеров и подводников оказался цинично предан политическому забвению, став сиротой при живых создателях. Однако железная дисциплина, флотская закваска и верность своему долгу не позволили экипажу Новомосковска сломаться в эти смутные времена. Даже когда рушилась великая держава, когда офицеры месяцами не получали денежное довольствие, а их семьи в Гаджиево выживали в условиях тотального дефицита продуктов питания,
Люди продолжали ежедневно выходить на боевое дежурство, надежно оберегая смертоносное ракетное оружие «Синева» от царящего на суше хаоса, безвластия и разрухи. Они сохранили свой корабль для будущего, доказав, что человеческая воля и верность присяге могут быть прочнее самой высокопрочной броневой стали. Прошли десятилетия, и бурные политические штормы конца XX века постепенно сменились совершенно новой геополитической реальностью. Но там, на далеком севере, среди бескрайних ледяных полей и суровых арктических торосов, огромные атомные стратегические ракетоносцы по-прежнему несут свою суровую боевую вахту. Начиная с 6 августа 1991 года и по сегодняшний день ни одна военно-морская держава мира, включая Соединенные Штаты Америки и современную Россию, больше никогда не решалась повторить то, что совершил экипаж Сергея Егорова. Проведение залпа полным боекомплектом из 16 баллистических ракет стратегического назначения так и осталось уникальным, в высшей степени изолированным и абсолютно непревзойденным триумфом человеческих возможностей и инженерного гения. Современная военная наука прекрасно понимает, почему этот фантастический рекорд холодной войны до сих пор остается незыблемым. Подобный пуск — это не просто колоссальные финансовые затраты, исчисляемые миллиардами. Это запредельный, критический риск для материальной части корабля. Выпустить 16 тяжелых ракет «Синева» с интервалом в 14 секунд означает подвергнуть титановую и стальную конструкцию подлодки таким чудовищным гидродинамическим и температурным нагрузкам, которые способны мгновенно разрушить силовой каркас субмарины. Для этого требуется не просто безупречная автоматика вычислительного комплекса «Кортик», но и филигранная, почти сверхъестественная квалификация всего экипажа, где каждый офицер и матрос должен действовать на пределе своих физических и ментальных сил. Американский флот со своими лодками типа «Огайо» и ракетами «Трайдент-2» никогда даже близко не подходил к подобным экспериментам, предпочитая безопасные одиночные или парные пуски в полигонах. Операция «Бегемот-2» навсегда осталась в истории как величайший и абсолютный пик технической мощи ушедшей советской цивилизации. Это был финальный, сокрушительный аргумент стратегического возмездия, доказавший любому потенциальному агрессору, что даже в условиях полного внутриполитического хаоса морской ядерный щит страны способен сработать безупречно. Сам атомный подводный крейсер К-407 «Новомосковск», пройдя через горнило этого адского испытания и несколько этапов глубоких модернизаций на верфях Севмаша, до сих пор находится в строю. Огромный стальной титан продолжает безмолвно скользить под толщей океана, оставаясь живым памятником эпохи Великого Противостояния и грозным напоминанием о том, на что способны люди, зажатые между бездной и долгом перед Родиной. Операция «Бегемот-2» доказала всему человечеству, что даже когда рушится государство, железная флотская дисциплина и непреклонная человеческая воля способны удержать этот мир от глобальной катастрофы. Подпишитесь на канал, чтобы не пропустить новые масштабные разборы скрытых страниц нашей истории. До встречи в следующей главе.